кричат, передается другая группа, и тут скид, и всю группу ранит. Из, четырех человек, да? Ну, получается, сколько? Пять человек. Пять человек, а у нас четыре не раненых. Это было очень, конечно, больно слышать, как кричали по от боли. Мы сразу не могли резко Побежать, потому, потому что война наша выполняла бы. Вы же побратимы, вы же придите, вы меня накинули. А это вообще а душу, всю наизнанку. Ну, ну взяли всю него. волю в кулак, выждали момент. Я за пресс могу ли я выдвигаться? Мне говорят, может, пошли кого-то. Это такой человек, ну, как я могу послать того человека, который я не, ну, они все молодцы, э, все медицины э, мне даже подсказывали, я сам уже просто от конку... от контузии и от э, усталости. Уже говорю, пацаны, может быть, что я переживал наделать беды, когда оказывал помощь командиру. Пошел я первый, и тут хлопцы увидели, если ну, я пошел. Короче, я за тобой побежал я. Вот этот человек пришел тоже. Вот человек, У него был первый, первый выход. Ну, он... Они вообще молодцы.